Вот как-то так сегодня у нас. Слышите звуки? Листву у нас убирают. У нас так много листвы уже нападало, что ее нужно убирать. А я иду в спортзал. Сколько листвы на тротуаре. У нас сильный ветер, но он не холодный. Я как-то тепло оделась. Видите, как флаги трепещутся на ветру? Сильный ветер. Я пришла со спортзала, приняла душ, и сейчас у меня будет обед. А на обед у меня костный бульон, который я варю из говяжьих хвостов. Там 2 кусочка хвоста. И добавлю еще в качестве клетчатки вот такую фасольку. Приятного всем аппетита, кто тоже обедает. Только вчера мы убрали все листья. Посмотрите, что стало за ночь. У нас сильный ветер, и ночью был, и дождь, ветер. Вон как флаги, видите, здесь тоже развиваются. А газон, посмотрите, какой. Не зеленый, а желтый, в листве. Осень. Осень. В том садовом центре мы купили вот такой цветок. 2 таких цветка. Один стоит впереди, в главном, там, где у нас главный вход. И здесь вот сзади тоже мы его поставили, повесили, или как это сказать. В общем, такой цветочек купили. Хризантемки белые вон распустились. Осень, значит. Они всегда осенью. А еще, посмотрите, мы купили таких милашек. На елку повесим. Потом вот ленточку я взяла. Хочу на наш венок еще красных бантиков навязать. И вот такого оленя маленького. Тоже буду, когда устанавливать такую рождественскую деревню, вот он там мне пригодится. Ну и купила себе вот такой Week Planner. Ну, всегда покупаю, поэтому на 26-й год. И все, такие маленькие покупочки. А еще мне муж вчера подарил розы. Вот такие розочки. Он не часто дарит мне цветы, к сожалению. Чаще я их покупаю сама. Но вчера был такой день. А еще вчера установили нам на окно, вот на это, такой как бы экран, или как его назвать. Вот так вот он. Смотрите. Сейчас он будет опускаться. Вот так вот он опускается до самого конца и останавливается. Его можно использовать как против солнца, так и в вечернее время. И что хорошо, мы в вечернее время, например, видим то, что находится на улице, а нас не видно. Если у нас горит свет, то у нас только с той стороны видно только силуэты, а никаких подробностей не видно. Ну а сейчас я открою. Там он, трактор едет, листья собирает. И сквозь этот, как его назвать, экран видно. Не так четко, конечно, как без экрана, но все-таки видно.
Так что вот такие у нас новости. Уже, наверное, все человечество посмотрело сериал «Великолепный век». А я только вот начала смотреть. Посмотрела первую и вторую части. По несколько серий там они. Сейчас вот третья часть. Увлекательно. Нравится мне этот сериал турецкий. Это второй сериал, который я смотрю. Первый турецкий сериал я посмотрела, называется он «Семья». Тоже очень интересный. Но вот этот не менее интересный. Буду смотреть. Напишите, вы смотрели этот сериал уже? Как он вам, понравился или нет? А у нас все еще штормит. Смотрите, сколько листьев нападало. Солнце иногда подсвечивает, но очень часто идет дождь и сильный-сильный ветер. Сегодня я оделась по погоде. Ох и холодно. Показывает температуру часы 12 градусов. Светит солнышко, а чувствуется как +2. Ветер сильнейший. В общем, но это не помешает нам жить дальше. Как вы поняли, я иду в спортзал. Сегодня пятница. Последний день спорта на неделе. Суббота-воскресенье буду отдыхать. Ой, какой ветер. Холодно только, и моря не хватает. А так все у нас хорошо. И солнце, и ветер. Небо чистое. Ну, а я позанималась хорошо. Теперь иду домой. Вообще не очень холодно. При солнышке-то. А вот если солнца нет, то да, холодно. Я тут сходила в Lidl и купила вот такой набор. Здесь уже порезанная морковь и лук. Завтра хочу сварить плов. Потом 2 пачки моей любимой овощной смеси фламская. Вот так она выглядит. Сейчас вот еще 3 пакета сливок для кофе. 3, потому что скидка там была. Вот такую рыбку красную. Хотела купить целую курицу, представляете, в Лидле. Она такая дорогая. 12 с чем-то. Я взяла окорочка. Хочу сварить бульон. Вот. И корень сельдерея. Всегда добавляю в супы и в бульоны. Все, вот это все стоило мне 20 евро с копеечками. Мы едем в Холпил, в торговый центр. У нас сильный ветер, но солнышко выскочило. Золотая осень. Но дождь еще пойдет. Обещают. А раз обещают, то пойдет. Видите, какой ветер у нас. Ветер очень сильный. Кому интересно цены на бензин и дизель,
препятствие на нашем пути. Поднимается мост, чтобы прошли какие-то суда по каналу. Вон идет какой-то. Да там их несколько. Есть люди, которые имеют вот такой какой-то кораблик. В общем, они работают постоянно, муж и жена. И если у них есть дети, то дети обычно сидят в интернате, там учатся и забирают их только на субботу-воскресенье или на каникулы. И бывает такое, что они всей семьей потом вот так курсируют по каналам, перевозят какие-то грузы. Ну все, по-моему, сейчас, наверное, мост будет опускаться. Посмотрим. Начинает опускаться мост. Значит, скоро поедем. Мы вернулись из Копенс Варенхаус. И что купили? Ну, самое неинтересное, вот такие тряпки, пыль вытирать. Попробовать решили. Мы такими никогда не пользовались. Ну, это мы в основном взяли для машины. Вот такие конфетки. Потом я давно искала, и он мне часто попадался везде. Вот такой, ну что это? Это у нас взбиватель молока. Я решила пить какао и буду взбивать какао сначала там маленькое количество, немножко с сахарком, потом уже добавлять водичку, иначе какао очень тяжело растворяется. Потом два вот таких полотенчика от Лауры Эшли, симпатичные такие, на кухню. И вот такой Бейкерти, вот такая вот пластмассовая от Брабанти. Такая вот, ну что это? Это не термос, а это просто контейнер. Но туда можно наливать суп или йогурт или что-то. В общем, он не протекает. И вот как видите, здесь суп, а еще вот такая вверху есть прозрачная как бы крышечка. Вот она. Туда можно положить какие-то сухарики, которые потом добавить в суп. Ну, вот и все на 30 евро. Самое главное, что вот этот контейнер, его можно в микроволновку ставить, в морозильную камеру и в посудомоечную машину. И здесь пластик пригодный, ну, не вредный для здоровья человека. Так что хорошая покупочка. Привет всем! Я на мойке, помыла машину. И сейчас еду на АПК в гараж. АПК — это техосмотр. Так что видите, какое небо. Будет дождь. Ветер сильный, все по-прежнему. Так что, дорогие мои друзья, едем. Ох, какие тучи. Покажусь вам, какая я с утра. У меня сломался фен, поэтому я сегодня с утра в душе даже не была. Посмотрите на мою голову.
Фен сломался. Сейчас я ищу фен хороший. Тот фен, который у меня был, он профессиональный, но он такой тяжеленный был. И он такой... Я так давно... Мы давно его так покупали, еще в Польше. Знаете сколько? Больше 15 лет назад. И я все думала, когда же он загнется. И он не заставил долго ждать. Так что сейчас ищу новый фен, чтобы был легкий, хороший. Вот и дождь пошел. Едем, друзья. С утра было такое солнце, с 8 утра. А сейчас вот обложило нас со всех сторон. Не, на востоке там еще как-то светло, там где солнышко. А вот тут у нас, ну, совсем никак. Я дома и вот в маске. Маска от доктора... Как? Доктор Джар Плюс. Да, привела себя в порядок, сходила в душ. Как-то мне сегодня зябко. Ночью плохо спала. Поэтому вот погрелась немножко в душе. Жаль, что у нас нет ванны. До сих пор нет у меня, естественно, и фена. Ну, неприятность это мы переживем. И фен когда-то у меня появится. Вот такие вот дела. А эту, как ее сказать, АПК, техосмотр прошла удачно. Все хорошо, машинка моя на бегу, на ходу. И сейчас что? Немного отдохну и буду готовить ужин, буду запекать овощи и тыкву тоже. В общем, что-то такое, хочется чего-то овощного на ужин. Ну вот, 20 минут и красавица. У нас такие ветра стоят, вторую неделю уже, что я просто не припомню такую же осень с такими долгими ветрами и сильными. Просто не помню. Сегодня спросила у своего мужа, помнит ли он такую осень. Он тоже не помнит. Что-то с памятью у нас стало. А может, просто осени такой не было, с такими дикими ветрами. И тоже дождями. Я сегодня с утра машину помыла. Зачем я ее мыла? Я когда ехала по трассе, сейчас вам расскажу. Я когда ехала по трассе, ну, на АПК, на техосмотр, и шли встречные фуры. Был тоже дождь. И вот этот ветер с дождем, как мне, вот, грубо говоря, ведром воды по морде. Так на мою машину вот это все. Уп! Без дворников там было не обойтись. В общем, а сейчас вот нету дождя, но ветер есть. В общем, такая у нас погода. Вот такая овощная смесь сейчас отправится в духовку. А потом я добавлю еще сюда, у меня есть отварная курица. Будет прекрасный ужин. Если муж захочет, пусть тоже это ест. Если нет, будет есть плов после своего супа. Вот такой у нас вкусный ужин. Тут мяско, запеченные овощи, брюссельская капуста, сладкий перец и тыква. Ну, у мужа вот побольше порции. И приятного всем аппетита. У нас 12 градусов. Солнце подсвечивает иногда, но ветер, я бы не сказала, что утих. Не, ветер дует, я не знаю, когда это все кончится. Такие вот дела.
Сходила за молочком. Ой, несу целую сумку. Тяжело. Ненавижу таскать тяжелые сумки, но придется нести. У нас моросит дождик опять, солнце скрылось. Итак, что же я купила на 20 евро сегодня? Вот такую упаковку ягод. Они из Манилы. Петрушку для салата. Вот такой горошек у нас он называется келти. Очень вкусно и полезно. Английский завтрак, чай. Вот такой чай с бергамотом. Это когда лень заваривать нормальный чай. Тогда пакетиком пользуются. Вот такие вот. Написано, что они красные, ой, сладкие томаты. Мужу вот такое масло. Лимончики. Овощная смесь. Чуть ли не стала телефоном этот QR-коды снимать, как в супермаркете. Огурчик. Что у нас там еще? Ага. Мука. Я хочу сегодня испечь пирог со сливами. Очередной раз. А вот то, зачем я ходила. Молочко. Потом очень уцененные были, непонятно, какие-то маленькие помидорки в томатном соусе. В общем, я решила попробовать, что это такое. И такие 3 большие моркови, потому что мне предстоит засолка капусты. И вот это вот все на 20 евро, дорогие мои друзья. Сходили за молочком.
Which may name some. I'll follow.